Всем привет, мои дорогие, и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы с детьми вечером решили нарядить нашу елочку, так что оставайтесь с нами и приятного вам просмотра. Я кто? Олень. А ты кто? Миска. А я кто? Олень. Теперь ты кто? Олень. Пока я продолжала украшать елку, София мне украсила мой штатив.
Этого Деда Мороза я тоже сделала своими руками. Это мой такой новогодний Дед Морозик. В голове родился вот такой образ ангела, и решила воплотить его в реальность. Вот такой у меня новогодний ангел.